Девчонки, всем привет! Всех рада видеть у себя на канале в своем новом мотивационном видео. Планов сегодня море, и один из них — мне нужно поухаживать за своими цветочками. Решила им с утра устроить сегодня душ. Такой прохладной водичкой их поливаю. Я оставляю в ванной, они у меня стекают какое-то время, а потом уже верну их обратно на свои места. Также я хорошенько прохожусь водичкой не только по верхам, стараюсь все листики и снизу также промыть. У нас достаточно пыльно, поэтому приходится часто опрыскивать, протирать листья у растений. И также сегодня моего внимания требуют фиалочки. У фиалочек я убираю вот эти вот уже отцветшие сухие цветочки. И также некоторые такие желтые листики сразу отстригаю все это ножницами. Оставляю только хорошие листики и цветочки, которые либо уже зацвели, либо бутончики, которые только набираются. На самом деле у меня этот год впервые фиалки меня так радуют. Обычно они у меня никогда не цвели, вообще ни разу. А тут вот я пересадила как-то по весне одну фиалку на две разделила. И у меня она цветет буквально все лето цвела. И вот уже сентябрь прошел, и сентябрь она цвела. В общем, я все хорошенько их обработала. И буду уже возвращать на свое место цветы и поливать те, которые под душем у меня не находились. А мне нужно будет двигаться дальше. Я буду двигаться в прихожую сегодня. И там мне уже нужно будет разобрать вот эти вот выдвижные, так сказать, коробочки, немного организовать хранение и так далее. В общем, начинаю с коробочек. Вот в одной из них у меня хранятся такие вот салфетки спиртовые, бумажные платочки, какие-то запасные пакеты для покупок. И также некоторые платочки у меня находились в других местах. Плюс пакеты в других местах лежали. Я все это складываю в одно место. И уже потом буду убирать этот ящик. В следующем ящике у меня такая сборная солянка была. Там и зонтик лежал, и шапки, шарфы. В общем, все, что я могла найти дома, я просто скидывала в этот контейнер. И уже, грубо говоря, на какой-то момент забивала. Сейчас вот уже хочу его разобрать и оставить там только те шапочки и шарфики, которыми мы одеваем, но не каждый день. Вот, например, когда попрохладнее, там, или в зависимости от того, как я хочу сегодня одеть пальто. У меня, в принципе, можно одеть его с ремешком вот с этим, а можно одеть просто так, в общем. Поэтому оставлю вот это все там. Зонтик вот этот у нас третий, получается. Он идет в машину таким запасным зонтом. А у нас с ребенком у каждого свой. Как раз я сразу все протираю и складываю внутрь. Это такой вот теплый шарф детский, какие-то варежки, перчатки. Сейчас у нас вроде как бабье лето, поэтому пока вроде бы они нам не пригодятся. Какие-то вещи я уже разношу по своим местам, масочки оставляю в прихожей, но их хочу вот убрать в выдвижной ящик, чтобы удобно было пользоваться. Например, нужно куда-то, мы поехали, взяли, положили там в рюкзак или еще куда-то. И последний ящик у меня там находятся всякие такие средства для, в основном для обуви. То есть это какие-то щетки, крема. И туда же я хочу убрать вот такую сушилку для обуви, чтобы она тоже там хранилась. Все в одном месте. Ну и также вот приготовлю то, что мне нужно унести будет. Зонтик приготовлю отнести в машину. А насадки для пылесоса у меня хранятся в другом месте. Сейчас я двигаюсь вот в этот выдвижной ящик. Там у меня будут храниться только маски, какие-то батарейки, запасы батареек и также фонарик на всякий пожарный, там мало ли свет отключит или еще что-то. Там я также все протерла, а все остальное, все лишнее я разношу по своим местам.
Затем прохожусь влажной тряпкой по самой вот этой вот прихожей. У меня все, в принципе, там чистенько. Я практически там через день протираю пыль, поэтому особо там, ну, и нечего было убирать. Вот в этом такой открывающейся конструкции я тоже протираю пыль. Там у нас только сухая чистая обувь хранится, поэтому грязи какой-то особой нет. И возвращаю сразу на место все свои вот эти вот, ну, коробочки. Вот. Также возвращаю на место всю нашу одежду. И вот за одежду у нас как раз хранятся зонтики, у каждого свой. И на место ставлю сумочку. Вот еще хочу заменить вот эту стеклянную подставку для ключей. Уже заказала на Wildberries. Придет, покажу. А грязную обувь, в которой мы ходим, так сказать, у нас хранится вот на этой подставке. И плюс здесь же у меня метелочка такая, чтобы убирать песок. Ну а я двигаюсь дальше. Мне сегодня также нужно пройтись, погладить белье. Его не так много, буквально минут 15, наверное, у меня заняла вся эта глажка. Но тем не менее, чтобы не копить, стараюсь делать это постоянно. И многое сейчас не глажу. Например, постельное глажу только по настроению. Но стараюсь все-таки гладить полотенца. Они какие-то становятся более мягкие, такие более приятные. В общем, мне нравится так больше. Ну и также не глажу домашнюю одежду. Еще дома у нас появилась вот такая новинка у Николая в комнате. У нас появилось кресло-мешок. На самом деле, это вот, ну, как бы одно название, что оно появилось у Николая в комнате, потому что кочует оно вместе с ним просто по всей квартире. Оно может быть на кухне, когда я готовлю, там, например, у нас в комнате, когда мы смотрим какой-то фильм. В общем, где оно только не появляется. Но местечко для него именно вот это. Уехала наша тут вот столик, в общем, и здесь хорошо встало креслице. Пока нам все нравится. Если захочу что-то переделать, обязательно переделаю. Вот. А я двигаюсь дальше. У меня накопилось немного посуды. Я делала сегодня выпечку. К сожалению, рецепт оставлять не буду, потому что делала первый раз. И на пробу, так сказать. Нам, в принципе, понравилось, поэтому, когда буду делать в следующий раз, обязательно засниму. Вот, делала такой шоколадный пирог, очень вкусный получился. Из новостей у нас пока особо ничего интересного. Ремонт в ближайший месяц, наверное, пока не предвидится. Покупок тоже каких-то крупных не ожидается. На самом деле, я вот как раз-таки через пару дней возвращаюсь на работу, из отпуска выхожу. Но как-то отдохнуть не успела, школа накладывает свои коррективы. В принципе, я и ребенок, мы уже втянулись, какой-то определенный ритм поймали, все вроде получается, поэтому надеюсь, что и дальше все так же пойдет. Скорее всего, уже с выходом на работу график как-то изменится, да и, скажем так, домашние обязанности между мной и мужем поделятся немного по-другому. Если здесь я полдня в любом случае находилась дома, то там где-то мне нужно будет раньше уезжать, чтобы забрать ребенка из школы, или наоборот, мы будем позже возвращаться. Поэтому какие-то домашние обязанности, я думаю, что он возьмет на себя.
Также в прошлом видео я говорила, что у меня есть пару наборчиков для вышивки магнитиков на холодильник. Так вот, как раз-таки за эту неделю эти пару наборчиков я вышила. Вот такие магнитики с алкоголем теперь у нас на холодильнике. Мне нравится. Ну а мы двигаемся дальше. И на самом деле дел на сегодня у меня больше запланировано не было. А я ребенку купила вот такую книжечку для самолетиков, так сказать. Там берешь, вот выбираешь любой самолетик, выбираешь для него предназначенную бумагу, так сказать, она уже вложена внутри, и по схеме складываешь самолетик. У нас это уже второй самолетик. Ребенок тут мне активно помогает. Какие-то самолетики он пытается складывать сам, какие-то просит помочь меня. Вот сегодня я ему обещала, поэтому пошла к нему заниматься вот такой работой, так сказать, отдыхом. Ну а на этом сегодня я буду уже с вами прощаться. Спасибо за просмотр, за ваши лайки, комментарии. Всем очень рада. И пока-пока.